Сегодня Святая Православная Церковь вспоминает память, празднует память преподобного богоносного Санаша Антония Печерского, руководителя всех монахов на Святой Руси. Преподобный Антоний родился в XI веке. Господь его привел на Святую Гору Афон, там он принял монашество. Тоже матерь направила его стопы на Святої Русь. После крещения Руси преподобный Антоний приедел сюда, в Киев, искал место, где бы основать Святой Монастырь. Много было монастырей в Киеве, но преподобный Антоний избрал гору возле Днепра. И здесь преподобный основал Святую Лавру, которую мы сейчас видим. Преподобный Антоний явился для всех монахов первым монахом на Святой Руси. Потому что на Руси, после крещения Руси, еще не было таких монастырей, такого монашества. И преподобный Антоний является для нас всех монахов первым монахом на Святой Руси, основателем Святого монастыря. И после него уже как после дождя начали расти, вырастать монастыри на всех уголках Святой Руси. Святые отцы говорят, что для монахов образ — это ангелы, а для мирян — монахи. Поэтому для нас, монахов, образ ангелов должен быть примером святой подражательной жизни. Дай Бог, чтобы наша наша, наша христианская жизнь монашеская жизнь была похожа на ангельскую монашескую на для на ангельскую жизнь. Э, э, дай Бог, чтобы сегодня преподобный Антоний молился и за монахов, и за мирян, чтобы мы, видя его чисто подражательное житие, сподобились. Э, великой милости, великой радости в Царстве Небесном, где пребывает Он, преподобный Феодосий и все преподобные осыки и печеры, которые находятся здесь, в этих святых пещерах. С праздником всех.